На просторах бескрайней саванны Серенгети, где золотистые травы колышутся под палящим африканским солнцем, произошла невероятная история, бросившая вызов самим законам природы. 2 года назад рейнджерам заповедника привезли 2 совершенно беспомощных созданий, чьи шансы на выживание казались невозможными. Маленькие слонята, получившие имена Туми и Бади, были найдены рядом с телом своей матери, павшей от рук браконьеров. Их ноги еще дрожали, глаза были полны страха и грусти, а хобот беспомощно свисал, когда они пытались издавать жалобные звуки, похожие на приглушенный плач. Слонята дрожали от голода и холода. Рейнджеры понимали, что, несмотря на все их усилия, человеческой заботы будет недостаточно. Эти сироты нуждались в чем-то большем, в тепле материнского тела, в защите, которую может дать только создание их мира. И тогда они решились на отчаянный шаг, приведя малышей к вольеру, где проживала старая львица по имени Нури. Нури когда-то была грозой саванны, могучей королевой Прайда, чей рык заставлял трепетать всех обитателей округи. Но время и жестокая борьба за территорию оставили на ее теле глубокие шрамы, а в глазах — печать одиночества. Теперь она доживала свой век в безопасности заповедника, лишенная былой мощи, но сохранившая врожденную мудрость. Когда рейнджеры приблизились с 2 крошечными слонятами, все замерли в напряженном ожидании. Никто не мог предсказать реакцию хищницы. Но произошло необъяснимое. Вместо агрессии во взгляде Нури появилась странная мягкость. Она медленно опустилась на землю, словно приглашая сирот под свою защиту. Бади, дрожа всем телом, сделал неуверенный шаг вперед, а затем прижался к ее теплой шерсти. Туми, после минутного колебания, последовал его примеру, прислонившись к мощному боку львицы. Так началось их удивительное совместное путешествие. Первые дни были полны трудностей, малыши отказывались от искусственного вскармливания, тоскуя по материнской заботе. Но Нури проявила невероятное терпение и материнскую нежность. Она согревала своим телом в прохладные ночи, мягко подталкивала носом к пище. Под ее опекой Туми и Бади постепенно начали набираться сил. С течением месяцев в их маленькой семье установились свои ритуалы. Бади, окрепнув, стал настоящим непоседой. Он с восторгом гонялся по заповеднику, пытался играть с величественным хвостом Нури и радостно прягал вокруг своих необычных родителей. Туми, более сдержанный по характеру, всегда держался рядом с львицей, доверчиво прикасаясь хоботом к ее шерсти при любом испуге. Рейнджеры и посетители заповедника с изумлением наблюдали за этой невероятной семьей. Хищница и 2 слонят. Казалось, сама природа заключила здесь перемирие, создав оазис любви и взаимопонимания посреди суровой саванны. Но наступил день, когда этой необычной семье предстояло пройти тяжелейшее испытание — разлуку. По правилам заповедника, подросшие Туми и Бади должны были присоединиться к стаду слонов в специальном питомнике. Момент расставания стал одним из самых эмоциональных в истории заповедника. Туми и Бади издавали пронзительные трубные звуки. Нури же застыла в молчаливой скорби, ее обычно выразительные глаза потухли. В последующие дни она отказывалась от пищи и подолгу лежала у ограды, словно ожидая возвращения своих приемных детей. Прошло 2 года. Нури заметно постарела, ее движения стали более медленными, а в глазах появилась постоянная грусть. Но однажды утром над саванной разнесся мощный трубный клич взрослых слонов. Это были Туми и Бади, повзрослевшие и окрепшие, но с тем же узнаваемым тембром голоса. Невероятным образом они преодолели десятки километров, чтобы вернуться к месту, где провели детство. Рейнджеры, ставшие свидетелями этой встречи, затаили дыхание.
Нури медленно поднялась и направилась к ограде. Взрослые слоны и постаревшая львица смотрели друг на друга, и в этом молчаливом диалоге было больше любви, чем в тысячах слов. В этот момент, наблюдая за тем, как такие разные создания вновь обрели друг друга, многие понимали, они стали свидетелями настоящего чуда. Чудо, которое доказало, что истинная семья не знает видов и предрассудков, что материнская любовь способна преодолеть любые барьеры, а привязанность, рожденная в сердце, остается вечной, какой бы хрупкой она ни казалась. Эта история продолжает жить в сердцах тех, кто ее видел, напоминая нам о самых важных ценностях: сострадании, верности и безграничной способности любить, которая делает нас по-настоящему живыми независимо от того, на 2 или 4 лапах мы ходим по этой земле. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!